Привет, с вами Ксюша, Руслана и лучшие сестрички Диана. Да? И Дима, вы на канале Лучшие друзья в мире. Друзья в мире. Ладно, сейчас мы будем выполнять ачивку. Диана, задай мне какую-то ачивку и держи. Попрыгай на одной ноге 15 раз. Вот, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодец. Теперь давай ты, Диана, залезь. Диана, залезь на ту крышу. Сюда нога. Да, да. Ты знаешь, каким боком. Лучше не по детям. Давайте я покажу, как залазить. Давайте. Диана залазит. И давайте я с Дианой. Мы снимаем, это мне задание. Да, это тебе задание. Вот ты уже сюда залезла. Да. Сейчас. А я сниму, как это все выглядит. Да, на, подержи. Вот так вот высота какая. Да, да. О, дай, пожалуйста. Диана, подойди сюда. Иди сюда. Что? Иди сюда. Вот, как видно, очень хорошо у нас. Теперь слезаем. Ты той дорогой, я этой. Сюда. Слезли. Так, теперь нам. Я не знаю, давайте прыгнем. Вот туда. Я выполнил ачивку. Ксюша не хочет, но... Ладно, пауза, пожалуйста. Ксюша уже обиделась, пошла, ну ладно. Ладно, теперь Руслана задает ачивку. Ну, Ксюша, иди сюда. Руслан, задавай Диане что-то, на. Не, давай мне лучше, да. Ты будешь? Ну ладно, Диан, подержи, она дает тебе. Да давай. Что ты задаешь? Прыгай 10 раз. Попрыгай 10 раз. Давай. Давай, начнем. Раз, два, три. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смотри, как Ксюша у нас лазит, чуть не упал. Ну смотри, там, солнце, не упади. Так. Диана, теперь я тебе поцелуй Коку. Саша, не лезь туда. Обними ее хотя бы, иди. Обними. И вот так вот. Коку. Или Жень, кого хочешь, иди обними. Идем. 10 секунд. Первый зам. Раз, У него по два, спорту. 3, Так вы говорите, 4, лицо знакомое, 5, где же 6, видел? 7, Я вообще не 8, знаю. 9, 10. Все. Слушай, будешь к нам? Ну идем, пожалуйста. Как хочешь. Блин. Слушай. А? Сейчас для нас всех ачивка залезть на ту крышу через лестницу. Давайте. Сейчас. Пошли-ки. Раз, два, три, 4. Большой шанс. У нас большой шанс, а потом будем снимать. Только все вместе лезем по очереди. Давай. Ты снимаешь всех, которые будут залазить. Не спеши, пока залезешь, ты пальчиком не поставил. Давайте. Я залез сюда. Вот какой тут краевед, дорогие друзья. Да? Я надеюсь, вам тут понравится. Мы отдыхаем на природе сегодня. На Нивках. Красиво очень, да? Дорогие друзья, вот тут огородик. Ну и не тут, конечно. Ну, тут красиво, дорогие. Я надеюсь, вы будете еще ставить лайки за эту природу. Да, лайки. Но не дизлайки. Так, давайте все наверх. Давайте все мы сейчас встанем и сделаем одну фигню. Все сюда. Давайте все сюда. Руслан. Давайте я сфотографирую. Вас Не, мы сфотографирую. снимаем просто. Так я вас сфотографирую. Давайте. Сними. Давайте. Вот так вот у нас дружные друзья, как называются, лучшие друзья. Дорогие друзья, давайте тогда. Куда сейчас пойдем? Вниз? Слезать. Давай сюда.
Нет, туда нельзя. Туда можно? Ой, залез, только аккуратно. Ну, а я можно? Можно. А да. А я можно? Только аккуратно. А тут не Круто! Да. Поломаю. А! Чуть не упал. Давайте вниз. Вниз пошли-ки. Я уже тут. Привет. Привет. Побежали теперь сюда. Для меня сейчас, наверное, будет задание сделать сальто хотя бы. По какой-то. Ну да, попытаемся. Только подожди, Дим. Может, сначала всех подождем? Ну, давай я попытаюсь хотя бы. Почти похоже, да? Ну да. Вот так вот. Ой. Давай еще раз сделаем. О, привет, Руслана. Получилось. Руслан. Теперь Руслан задает Ксюше какую-то ачивку. Давай. Руслан, задавай. Задавай, Ксюша. Ну, обнимитесь. Обнимите 15 секунд. С кем? Наверное, обняться. Со мной? Я не буду. Хорошо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Лучшие друзья. Да, давай. Диана как бы мне задает. Давай. Нет, Руслан. Попрыгай на одной ноге и скажи... Барак Обама. Нет. А я нервничаю, кому она поедет. Извините. Цветок, цветок, цветок. А сколько раз? 15. Давай. 15. Раз, два, три, 4, 5, 6. Цветок, цветок. Телефон. Цветок, ой, телефон. На, все. Теперь Диана, давай паузу. Ладно, давай. Диана, ты мне задаешь, на. Задавай. Хорошо, сделай 3 раза сальто. Это вообще-то колесо. Ну нет, это по-другому. Смотри. Это колесо. Нет. Это колесо. А теперь. Колесо, это колесо. Да ну, блин, ну 3 раза сальто. Это сальто, смотри, как я делаю. Надо ровно. Ладно, давай дальше. Теперь ты мне давай. Давай. Давай ты по-другому залезешь на крышу. Вот таким боком. Вот так. А как залезть? Как сюда, вот это. Да. Нет, этой дорогой. Хотелось хитрее. Давай. И все сюда залезайте. Мы сейчас кончаем уже видеоролик. Наверное, дорогие друзья, на этом у нас все. Все сюда, давай. Ксюша, иди сюда. Подождите, Руслан. Да, Руслан, залазь. Вот это. А мы хотим... Мы уже заканчиваем. Иди сюда. Ну как, хочешь, давайте так. Всем спасибо за просмотр. С вами был Диана и Ксюша, да? Сюда иди. Ну, правда, Руслана убежала. Пока-пока. Пока-пока. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте Пока-пока. лайки. Да, и на луч.